Ай, моя голова, где я? О, что это? Отмычка. Ладно, попробую открыть. Открылось. Так, надо посмотреть. Какой код? Ладно. Молоток. О, а я вижу там стекло. Надо его, походу, разбить. Разбиваем. У меня какой-то таймер появился. Да, надо что-то. Я спасусь. Я вижу какой-то таймер у меня. Засекся. Так, 16. А вот и он. Кто меня? Ты кто? Ты кто? Тоже, походу, недоволен. Это надо мне, походу, сбежать отсюда. Так, что заперт на замок. Ключ поможет мне, как всегда. Так. О, вижу повод. У меня есть изолента. Сейчас посиню. Так. Надо посмотреть. Я видел тут записку какую-то. Так, порой это север. Короче, надо ввести код. Я знаю какой. Введем 6, 1, 3, 2. Все, войти. Так, откроем дверь уже. Лифт, вроде надо питание, если я смотрю. Так, смотрите. Тут так, откроем ящики. Рукоятка. Когда я думал, какой код. Да, я думал. Это рукоятка. Надо вот тут. Хоп, готово. Берем красный ключ. Откручиваем. Да, тут стена. Плохая. Надо искать. О, юг. Упс. Так, путаец. Надо скорее прятаться. Мало имя осталось. Вы это имя не видите? Но я вижу. Так, бежим. Бежим. Оп, спрятались. Я в домике. Меня никто не найдет. Так, пытаюсь попить. Ой. Он уже здесь. Эй, ты! Что ты не говоришь? Вопрос у меня такой. Эх. Вау, ушел. Так. Полторез мне вроде с болтами должен помогать. Я еще пилку не поел. Вспомнил. А тут все, может, пилка поможешь? Ножовка, блин. Оп. Сейчас киоки. Так. Вот отвертка. Что тут? Я просто там тоже видел это. Так, ставим. Где еще одна деталь?
вопрос. Погодите. Вы это видите? Это капельку. Можно... вот хитрый. Кто это не был. Так, берем палку. Это вот килки, походу. Да. Килка готова. Так, бежим. Открывать. Ой. Насумел. Надо быстро. У меня есть 25 секунд. Ой, все у меня в глазах неплохо глазами, походу. Так, ждем. О, писал. Это мне? Серьезно? Мне? Ты маску хочешь сними и показать. Тут ты маской ходит. Попробуй открыть потолок. Так, входи уже. Уходи. Все, ушел. Так, мне нужно открыть потолок, потому что это точно мне. Боюсь. Ой, не боюсь, вещак. Так, давайте посмотрим, что там в этой комнате. Так, надо открыть. Сейчас песня. Так, надо доску, походу. Открываем дверь. Оп. Все, быстренько. О, тут досочка. Ну, погоди. Ну, пошли обратно. Сейчас я быстренько серию. Оп. Я уже тут поставил доску. Так. Ключ. Нет питания. 2-0. И это ключ. Так, есть питание. Включаем. Что это за сумма? Здрасте, надо быстрее. Почему-то у меня килка осталась. Вот вопрос. Интересно даже. Давай, быстрее. Ох, давай, быстрее ты. Давай. Ну давай. Едем. Так. Внизу вода? Я слышу звук воды. Так, низ. Он там ломится. Здесь ты. Слышишь? Так. Просто низ. Так. Низ. Музыка какой-то мысли. О, вижу пленей. И на вода. У меня погода, говорю, по выходу. Аллилуйя. Так, вода стекает. Так. О, кто это? Надо помочь. Отмычка. Я списал. Ай-яй-яй. А пока, всем пока. Мы играем. Нет. И все, никогда.